вечно говорить, пробыт счастливый кочевой, но чую, камыш горит, и в уши пожар вой, тихо течет Меус, Вера принес арбуз, а у жены растет арбуз среди волос и бус. Люди сидят в обнимку, Люба сплела корзинку, мужчина тоже не скучал, а ремонтировал рычаг. Жонка спросит, муж ответит, что скоро трактор дом поедет. Куда хочешь, выбирай, хочешь в рай. Хотя в семье на почве пьянки бывают перепалки, мы словами раня не дошли до края. Вино в бокалы разливая, я возразить хочу всего лишь: нет, ты не Любка, ты Любаня, зачем себя ты сквернословишь? Она в ответ: я Любка, Любка, я проститутка и подлюка. Хотя и пить совсем нельзя, гробит алкоголь глаза. Нет, ты не Любка, ты Любаня, я вырушу тебя губами, когда мы встретились в раю и всю из горлышка допью. Когда мертвец ходил под стол, он больно ручку уколол. Говорила же мама: не трошка, но восхитила брошка. Ма, болит ладошка, до свадьбы крошка заживет. Сынишку без обмана утешала мама. Она сияла мне со дна, кроме прочего добра из маминой шкатулки, где праздничные штуки. Несмышленый дурачок подумал, какой-то жучок схватил добычу в кулачок. Тут острая заколка вонзилась так жестоко, так восхитила брошка. Еще катились слезы градом, но волшебство светилось рядом, и горе освещало, и тайну предвещало. На кофточке гроздь винограда горела в детстве, как награда за глубокую рану, да за робкую маму. Слезки ягодки в оправе утешительно мерцали, а еще на брошке той барашек золотой, глазунья, гроздочка моя. Какая грозная судьба, какая бешеная драма, как подземная мама. Я устал. Отец мне угомон, эй, сеет жизнь направо, налево. Я хочу называть свои изделия. Я был подонок в корне, но пересохло в горле. Любе муж сказал: пойду кавун на ужин украду. По небу рыщет божий гнев, рыжий лев, а мертвец беспечный залез в колхозный сад заречный. Яблок носовал в рубашку, побаловать Любашку. Тряпка красная, мишень для колхозных сторожей. Шиш, охотнички, зайчик не ваш, упаду в шпрыш, не струшу. Стрелки от пекла ховаются в шалаш, сигай мертвец на грушу. Скатился с горки колобок, в посадке свищу под акациями. Кинул грушку на зубок, сочится патока между пальцами. Насытись, вор глядел с восторгом, как тучи ходят перед Богом. Откуда тучи и куда вы, когда как кучи, как удавы? Тут вор захохотал, кто всех счастливее? Тут гром загрохотал, в степи блестят реки извилины. Погоду проморгал, бегом к реке. Мелькнула молния в курган невдалеке. Кто всех счастливее? Глаза горят. Уж ливень так ливень, град так град. С греховным грузом разгребаю пузырьки, пудовый узел тяну из реки. Еще был счастлив человечек, мешок плодов наворовал. Еще мечтал он, сколько речек кролем он переплывал. Какое-то лицо коня пугливо смотрит на меня. Какие-то глаза котят кругом расплакаться хотят. Не бачу зверя, где тропинка, где скачет сердце половинка, где Любка чекает меня. Повсюду пылюка и грива коня, повсюду рушатся деревья, у вечности на берегах. На ночь-то чувствую теперь я комочек матери в ногах. Не отвлекайте меня, мама, смотреть за смертную черту, где пел камыш, там пепельная яма и череп трактора во рту. Мой папа темнота и свет небесной сени, мой папа темный лес и лампочка небес. Папа, Любы больше нет, папа, Любы, дай ответ. Папа, папа, ты не конь, папа, ты на кой?
Прощай, чудовищный убийца, для которого мы, черви, два сердца перестали биться. Сгорела деточка во чреве, сгорела оттока жестокого деда стаукая дева. Прощай, законченный убийца, видеть тебя не хочу. Три сердца перестали биться, я над папой хохочу. Ему казалось, умер сам, такая в сердце боль бездонная. Мертвец на пепле пальцем написал: любовь бездонная. Ветик, сижу и плакаю, на песню тихо. Еще до мороза успел я, в середине ноября он жил среди монастыря, и была у него своя келья. В ящиках за мусоркой украдкой Вера дом соорудил, деткам он делал кроватки, а потом ночами хоронил. Однажды, после похорон, когда понад лесом светало, под клик разбуженных ворон, на тесном ящике мечтал он. Никто, никто меня не выманит из рая, туда, где ловит глиняная башня, здесь, на святой земле Израиля. Ничего мне не страшно, расцветает утро колокольное, уже поклоны бьет честное братье. Все ближе змея подколонная ползла, источая злосмрадия. Пока он ютился на ящичке, красотой умиляясь, уже послушник в красном ватничке стоял за спиной, ухмыляясь. Он сперва подкрался хитро, а потом зашипел, как ехидно, наконец-то. Зашипел, я тебя выследил, вот ты где, чародей, прячешься. Много чай чертей наплодил ты, за все теперь расплатишься. Запел, заныло сердце, как птичка в клетке, сладко петь не в тюрьме, а на ветке. Отвечаю я ему: братушка, в Гомеле живет моя матушка. Матушка частный домик продает, а денежки в монастырь отдает. Можно, я еще поживу, материнских денег подожду. Можно, еще помолюсь, а потом с тобой поделюсь. Послушник алчный на приманку клюнул, хотя сперва не дал ответа, а только смачно плюнул. Потом возвращается после обеда, принес от трапезы объедки и две конфетки. Еще православную литературу, про антихриста брошюру. Это не книга, сказал, а граната. Пока, читай, пока есть время. Надо, чтобы русский народ просвещался и с жидами не общался. Сердца людей закрыты на засовы. Славяне забыли о Боге, а папа римский и масоны строят на Руси синагоги. Как своенравная река ярязь глотает рыбака, порвалось послушание плотина, уже послушник в пасти крокодила. Чтоб долю увеличить в дележе, он на престольный крест принес уже и два кадила, потом еще навехонькую рясу, монахом не надетую ни разу. Когда, когда твоя приедет мать, долг растет день ото дня, каждый миг тебя могут поймать. Терпения нет у меня, Вера руки складывал в мольбе, трепещет и хереет враг, когда гурьбой придут монахи в киверах. Хочу такую башенку себе, найди же, что стоит тебе. Все ближе, дикая развязка, блеснуло лезвие ножа. Послушник страстный послушание мне отдает душой не дорожа. Большие корова и хлеба он в нору ко мне приносил, а я ножом, как бритва острым, хлеб на кубики крошил. Он носит и носит мешками на кухню кубики мои, а там послушники сушили для братской пользы сухари. А я слезами умывался, так счастлив братьям помочь, пока проклятие не свершилось. Совершилась в кромешную ночь, луна не решилась на небо, природа замерла от страха, зверское убийство совершилось под покровом мрака. Выполнив ночное послушание, беспомощно лежало тело на полу, лишь сумрачно мерцало на обрезках хлеба полотнище ножа в углу. Как вдруг испуганная мама к большому телу подошла и сына будила упрямо, но добудиться не смогла. Как вдруг послушник вероломный стоит над телом с топором, и вот рассудок поборов, вонзает он топор огромный. Очнулось могучее тело, булатный нож в руке, и кончено мокрое дело. Вера заревел в тоске, вздрогнули иконы на стене, вздрогнули насельники во сне. Так было по весне в мужском монастыре. Слава тебе и спасибо, родной, к
кто дарит нам ребят мужского рода и женского рода, в несказанной ее доли земной. Кругом тернистая и зверская природа, могила дерзкая, как бык, горцует надо мной. А мне лепота и свобода, я день и ночь, как штык, стенаю над строкой. Но должен я, поклонник малодушный, шаг за шагом одолеть воздушный путь, сей душный, равнодушный простор от степей до самых гор. Я скоро, мой младенец жаркий, ненаглядный, как Христос, я скоро разгрызу все эти камни, и сердце забурлит бурунами слез. Мой сын, мой Нил великолепный, среди своей молочной мамы, на ветвях такой заоблачной дамы, цвети мой сад, мой клад несметный. Прости, родной, что я ликую, но что-то не хочет душа унывать, когда слепец познал такую на чужбине духа благодать.